dobrodošli na putovanje kroz zemlje, narode i vreme. Kroz muziku u tradiciji, savremenim izrazima i filmu. Svako pevačko i sviračko nasleđe poteklo iz naroda ima veliku snagu. To je iskustvo prenošeno generacijama koje dobijamo od svojih predaka i prenosimo potomcima. Ono neprestano teče, kao reka, kao živa voda, dobijajući samo pečat vremena u kome živi. Taj pečat je najbitniji jer on svedoči o neprestanom životu i lepoti duše naroda i daje poruku koja nas sve upućuje na jedan izbor. Ovo je putovanje stazama žive vode. Радость моя, наступает пора покаянная. Радость моя, запожарилась осень вокруг. Нет ничего на земле постоянного. Радость моя, мой единственный друг. Sveštenik, duhovnik i poeta, otac Roman Matijušin već dugo vremena raduje i greje duše pravoslavnog sveta svojom duhovnom poezijom, umilnim melodijama i glasom koji se moli za ceo svet. Sa severa Rusije i svog skita Vetrovo u blizini Pskova, otac Roman je svoju umetnost usamljenika i molitvenika koji živi dan i noć sa Bogom, odvojen od ostatka sveta rekom koja nekada po 6 mjeseci bude pod ledom, umetnost obojenu čudesnom prirodom i bogorodičinim blagoslovom crkvice u skitu, poneo na put i do nas u Srbiju. Sa nama je bio i ranije, tokom teških trenutaka za vreme bombardovanja, obilazeći manastire, ali i tešeći naš narod gde god je bio svojim glasom, ali i duhovnim savjetima i verom jednog pravog Hristovog vojnika. Njegove pesme su nam poznate i preko njegovog sopstvenog izvođenja, ali i u obradama drugih izvođača kao što je Žana Bičevskaja ili Kubanjski kozački hor. Ovog puta u svojoj poseti Srbiji predstavio nam je album u izdanju manastira Vavedenje pod nazivom Zašto spavaš, dušo moja, ustani, na kome je na 2 CD-a predstavljena kompilacija njegovih najlepših pesama. A možda za njih nije dovoljno samo reći da su pesme, već i posebno pojanje stihova i kako je za njega rekao pisac Valentin Rasputin. Ako kažemo da je to molitveni i asketski glas, ukazali smo na jednu važnu odliku, na glas izranavljenog srca i uznemirene duše čoveka koji se probija ka svetlosti. Slušamo razgovor sa ocem Romanom Matijušinom u manastiru Vavedenje. Radost moja, nas bez smrti zavut. Blagoslovite, veoma nam je drago i velika nam je radost što ste ovde sa nama u Srbiji. Otec Roman, blagoslovite, mi očin radi, za nas baša rada što vi ste s nami u Srbiji. Vi ste u hrišćanskom svetu i pravoslavnom svetu pre svega poznati kao i svešteno služitelj, duhovnik i pesnik. Recite nam nešto o tom spoju. Vi u hrišćanskom mire slavite s tem što vi и священнослужитель, и духовник, и поэт. Скажите нам что-нибудь еще об раз, этом сочетании. Еще раз благодарю за теплые слова, которые вас слышала. И еще раз говорю, что слава Богу, когда любовь взаимна. Еще одном се захвалим за теплые речи. Еще одном говорим, хвала Богу, когда любовь взаимна. Я был покорен Сербии еще 12 лет назад, когда в трудную минуту приехал сюда. Я сам был одушевлен Сербием, еще когда сам пред 12 година в тяжком тренутку дошел. Это первая страна, от которой мне было, с которой мне было очень трудно уезжать. То есть первая земля, с которой мне было очень тяжко. С великой болью я приезжал по местам бомбежек. И с великой болью уезжал из Сербии. С великим болью я пролазил по бомбардованным местам, и с великим болью я отошел из Сербии. Что же касается служения священника и его иного рода занятий, что се тиче служения священника и бавления неким другим стварима, могу сказать вот кратенько. Могу докажем укратко.
милость Божия, если одно дополняет другое. Милость Божия, ако се едно дополняло друге. Мы не можем все время молиться. Не можем все время да се молим. Вершины обычно только покоряют, на вершинах не живут. Верхове обычно само осваиваем, на верховима обычно не живем. Поэтому после молитвы, если во мне что-то зазвучало, вот особенная нота, или благодарение, или покаяние, тогда я уже беру ручку, бумагу. Обычно после молитвы, ако у меня зазвучала или нота покаяния или благодарности, онда узимам перо и папир. Да. Когда во мне этого нет, этих струн, этого звучания, я не насилую себя, я вот не занимаюсь обычным ремеслом. Когда у меня тога нема, тога звучания, тих нота, я се онда тиме не бавим, не вршим насилие над собом, не желим да се бавим занатом. И в вашем стиху jednom, в вашей песме, кажете: «Još to da kažem, po milosti Tvorca, pesma je uspela da se srodi s molitvom». Есть у меня разные песни, но есть и такие песни, которые как бы продолжение молитвы. Это вот... Имам разные песни, а имам и такие, которые су као наставок молитвы. Это и вот приложение Псалма 50-го. Имам и обраду 50-го Псалма. И в келии лампаду затеплю. И упалечу кандилу в келии. И другие тоже. И многие другие. Когда эти песни, они... не крадывают человека. Когда те песни не краду ничто человека, него га сварают. Да. Искусство, творчество поэта. Уметность сварила что песника. Должно подводить душу человека к молитве. Треба да води човекову душу да. Према молитве. Вот это ее назначение, назначение искусства. То је не на сверха. То... Назначение поэзии. То је сверха уметности, сверха поэзии. Если поэзия уводит от молитвы, ако поэзия отводит от молитвы, от Бога, то это поэзия, то, в общем-то, невозможно назвать это род занятий поэзией. Онда тако нешто не можемо да назовемо поэзией. Потому что поэт поэтов – это Господь. Песник песника – есть Господь. Пост с молитвой сердце отогреет, над землею колокольный звон преподобнее, Отче наш Андрее, горько читаю твой святой канон, преподобнее, Отче наш Андрее. Горько читаю твой святой канон, что душе, откуда плакать станем о прошедших окаянных днях, возопи. Сердце мы устами, Боже, помилуй, не отринь меня, возопи, и сердце мы устами, Боже, помилуй, не отринь меня. Даме, первый человече пал в раю и плакал без конца. Плачь, душе, и ты стоишь далече от своего владыки и Творца. Плачь, душе, ты стоишь далече от своего владыки и Творца. О, душе, доколе покаянно
уподобясь, Еве впала в грех. Принеси же ныне покаянье Господу Богу и владыке всех. Принеси же ныне покаянье Господу Богу и владыке всех. Был изгнан достойно из Эдема за одну лишь заповедь Адам. О, душе, с тобою будем, где мы, все приступая многие года. О, душе, с тобою будем, где мы, все приступая многие года. О, душе, на что твоя надежда? Пост и плач оружием возьми. Облеклась в раздраные одежды, все, что искал советом древний змей. Облеклась в раздраные одежды, все, что искал советом древний змей. О, душе, конец уж недалече, воспряни преддверие судья. Нам с тобою оправдаться нечем. Что ж ты мятежься, о душе моя? Нам с тобою оправдаться нечем. Что ж ты мятежься, о душе моя? Надо мной опять сомкнулись воды, жизнь проходит, как кадильный дым. Был Иосиф братьею продан, ты же душе продалася злым. Был Иосиф братьею продан, ты же душе продалася злым. Устрелен стрелой прелюбодейства пал Давид, но покаянием стал. Ты ж душе жила лукаво с детства, делала злое, позабыв Христа. Ты ж душе жила лукаво с детства, делала злое, позабыв Христа. О, душе, душе моя, восстань, близ конец, и не имеешь слез. Воззови и сердцем, и устами, да пощадится и
Иисус Христос, воззови, и сердцем и устами, да пощадится Иисус Христос. Припаду к нескверной голубице, весь в грехах к пречистей припаду. Не остался святая царице, зришь нашу скорбь и нашу беду. Не остался святая царице, зришь нашу скорбь и нашу беду. О, Андрее, Отче преблаженне, пасты критский, я тебе пою. Дай избегнут новых прегрешений чтущие верно память твою. Дай избегнут новых прегрешений чтущие верно память твою. Slušate emisiju Stazama žive vode, razgovor sa ocem Romanom Matjušinom. Vaša naslovna numera na albumu koje je izdao Manastir Vavedenje se zove Zašto spavaš dušo moja, ustani. Uh-huh. A vaš zaglavni numer na diske izdanom Svjetovidjenskom manastirje nazivaju se Što ti spiš, vastanj duša moja. Recite nam nešto više o tome, to je obrada 50. psalma Davidovog. Raskažite poboljše o tom, od ovo priloženje 50. psalma Davida. Ну, я думаю, удачное название выбрали мать Феодора, которая издавала этот сборник, конкретно, лично занималась. Мислим, да, су добер наслови забрали мать Феодора, которая не она, то не было бы этого диска. Да не было на то, а не бы было не так диска. Было благословение матушки Игумени, и она все труды взяла на себя. Там, и, то есть это... Био е благослов мати Игуменије, и она е сам тој труд узела на себе. Сам деле, сборник получился, я постарался из всех своих дисков выбрать самое мелодичное. Сборник е успел, я се потрудил, да со всех своих дисков изберем наймелодичнее. То есть я ориентировался на нецерковную публику, ориентировался сам се не на церковную публику. Потому что, чтобы им продираться сквозь дебри русского языка, вдумываться, там еще много славянизмов. Кроз честер русского языка, кроз церковнославянизмы. Это очень трудно. Сейчас люди после музыки бум-бум-бум-бум, они мало что воспринимают. После музыки типа бум-бум, мало что может да се... Да. Поэтому я вот сначала вот решила, чтобы как-то коснулось слуха, а потом уже может и сердце коснуться. Зато сам решил, да треба прво да се дотакне слуха, а после может да се дотакне и сердце. Псалом 50-й, длинный псалом. 50-й псалом я дугача псалом. Вот. И не всегда он даже уже людям церковным вот, доставляет удовольствие его прочтения. И его читание не представляет никогда удовольствия ни за церковные люди. Хотя очень покаянный псалом. Иако это очень покаянный псалом. Но если его в чистом виде предложить людям... Али ако би се у чистом облику понудил людям... то люди просто сломают свои зубы. Люди че сломите свои зубы. Да. То есть детей никогда не кормят твердой пищей. Деца се никогда не хранят твердым храном. Да, сначала молоко. Первое млеко и вот. Так далее. Поэтому я выбрал самые строки, которые меня больше всего поразили, и что-то еще там от себя с Божьей помощью добавил. Зато сам избрал они редкие, кои су мене найвише запанили, кои су били најачи, и још сам нешто с Божьей помощью додал. Да, и
для меня радость была, когда вот в вашем исполнении она прозвучала на презентации. За меня была великая радость, когда я в вашем изложении чула на презентации. Вот. Спасибо. Еще мать Феодора тоже исполняла песню. И мать Феодора, и также певала песню «Господи, помилуй». Вот. И я рад, что вот уже для сербских слушателей уже несколько песен появились на их родном языке. Драго мне, что уже несколько песен за сербских слушателей появилось на их языке. Это очень важно. То есть вам важно. Что ты спишь, восстань, душе моя, или самой себя не вынести. Так открой псалтырь Давидову и покайся судье. Боже, Боже мой, помилуй мя, по велицей Твоей милости и по множеству щедрот очисть беззаконие мое. Боже, Боже мой, помилуй мя, по велицей Твоей милости и по множеству щедрот очисть беззаконие мое. Вспомнил жизнь свою прошедшую, нерожденным позавидовал. Отойдите, воды бурные, убегай, душе, от злых. Дай же, Господи, душе моей покаяние Давидово по молитвам Богородицы, по молитвам всех святых. Дай же, Господи, душе моей покаяние Давидово по молитвам Богородицы, по молитвам всех святых. Открываю книгу старую, покрываю плечи мантией и словами покаянными пред иконами молюсь. В беззакониях зачался я, во грехах рожден я матерью. Окропишь имя, очищуся, паче снега убелюсь. В беззакониях зачался я, во грехах рожден я матерью. Окропишь имя, очищуся, паче снега убелюсь. Велика ты, скорбь Давидова, велико и утешение. Ты покаялся пред Господом, и тебя Господь простил. Сердце чисто сотвори во мне, Боже, моего спасения. Отврати лице от грех моих, от меня не отврати. Сердце чисто сотвори во мне, Боже, моего спасения.
отврати лице от грех моих, от меня не отврати. Что ты спишь, восстань, душе моя, или самой себя не вынести. Так открой псалтырь Давидову и покайся, судье. Боже, Боже мой, помилуй мя, по велице твоей милости и по множеству щедрот очисть беззаконие мое. Стазама живе воде. Отче, вы свою поэзию испевали с гитару. Отец, вы свою поэзию спели под гитару. Какво е ваше мишљење о коришћењу инструмента уз духовне стихове? Каково ваше мнение о пользовании инструментами с духовными песнопениями? Есть то, что уже принадлежит Богу. А постоя оно, что ведь припада Богу. Есть то, что принадлежит миру. Постоя оно, что припада свету. Но может исполнять Божие дело. Али может довершить Божие дело. Ясное дело, что в храмах недопустимы никакие инструменты. Ясная ствар, да, ни орган, у храмовима не дозволены никакие инструменты. Это уже Запад. Это уже Запад. Кто ведь Запад? Посектанты Веретяковы просто устраивают концерты в храмах. Под ансамбль, гитару. Сектанты ведь правят концерты в храмовима. Недавно в Польше показали мне ролик. Недавно сумме у Польской показали, показали сумме снимок, видеоснимок. Да, где в костюле рок-ансамбль выступает. Где у католической церкви наступа рок-ансамбль, рок-группа. Шок, просто шок. Шок. Они сидят просто спиной к престолу, там же алтаря нет. То есть иконостаса нет. Окренути престолу, там нема иконостаса, нема. Да. Вот. И вот он, ударник, это там, все сидят ногами, и монашки вот там скачут тоже. Очень хорошее христианство. Вы сады, как же там монашки скачут? Да, да, католические. Католичка монахини скачут. Да, да, тоже. Это вот уже нападение. То есть ведь пад. Да, это страшно просто. Но находясь у себя дома или собираясь где-то в честь каких-то праздников, али налазитесь код куче за столом, или спремаючися у час некаких праздников или за столом, а не в церкви. А не в церкви. Вот. Люди как-то должны проводить свой досуг, время свое. Люди некако треба да проводят свое свободное время. Да. Я был как-то на престольном празднике себя в Псковщине. Ага, давно, я сам на церковной славе у Псковской области, давно. И вот там все прихожане, ну, часть прихожан пришли потом к дому священника. И там е део парохиена, после дошел у и стали петь, они ну, выпили, как обычно, закусили. Почули су да певаю. Еще раз выпили. Мало су попили, нешто су поели, па су опет мало попили. Да. И стали петь херувимскую. И почесть да певаю херувимскую. Вот это тоже, ну, меня не порадовало. Не то меня ваше не обрадовало. Да. После вот возлияния, после закусывания. После ича и пича. И вдруг такие слова. Одъедно так и речи. Видите, потом они достойно есть стали петь. Зато затем су почели да певаю достойно есть. Видите, то есть они почувствовали, что нельзя так. Не осетили, да се тако не сме. Они не хотели петь мирские песни. Не су хотели да певаю световне песни. Конечно, да, народные как-то после литургии тоже не годятся, да. Некако и народные после литургии тоже баш не отговаряют. Совсем другое, другой дух. Это и пак это совсем другачий дух. И, но лучший вариант, это в России были всегда такие духовные песнопения. А наиболее варианта у Руси с увек построили духовные песни, еще от старины. Вот. А как странники идут, в Иерусалим они идут.
Аллилуйя, аллилуйя, в Иерусалим они идут. Как идут ходочесницы в Иерусалим? Аллилуйя, аллилуйя. Да. Вот это вот народное, так вот это вот уместно за столом даже после вот собрания. Такие народные песни су уместны за столом после собрания. Гитара прекрасный инструмент. Гитара дивен инструмент. Ее испохабили просто современная эстрада. Нее современная эстрада. Из нее превратили просто ударный инструмент. Нее су претворили в ударочный инструмент. Да. А когда люди играют переборами, когда вот спокойно, чтобы... А когда прибирают по гитаре, когда играют, когда свирают, чтобы звук... спокойно. Чтобы звук гитары мог помочь донести слова. Так вот, звук гитары поможет, да речи дойдет. То игра на гитаре становится блюдом. Онда свирание на гитаре постоит как послужебник. Да, на котором подается пища. На коем се послужит храна. Я уже вот сейчас недавно говорил, что мы не можем воспринимать чистый голос, нужно какое-то сопровождение. Я сам ведь говорил, да не можем да примем нечто, что чисто, чист глаз. Да. Потребна е нека пратня. Поэтому все это писалось вот мной или там другими, но я вот о себе могу сказать. Это все писалось вот для тех, кто еще на пути к церкви, ко Христу? Све сам то писал, и други су писали, я могу да кажем за себе. Писал сам за оне, кои су на путу према церкви, према Христу. Кто ищет истину в этом мире. Ко тражи истину в овом свету. Станем пред царицею небесною. Скорби неутешные своей, радуйся, невеста, не невестная, радуйтесь, молящиеся ей, радуйся, невеста, не невестная. Радуйтесь, молящиеся ей. Радуйся нам, радость подающая, верных благодатью осияй. Никого еще тебе грядущего не отвергла радости моя. Никого еще к тебе грядущего не отвергла радости моя. Радуйся земле обетования, слышишь, как тебе народ поет. Радуйся погибшим всем взыскание, радуйся взыскание мое. Радуйся погибшим всем взыскание, радуйся взыскание мое. Радуйся владычице державная, церковь православная взыграй. Радуйся, надежда православная, не остави мой погибший край.
Радуйся, надежда православная, не остави мой погибший край. Слушая акафистное пение, вспомнил, чем дышал и как я жил. Радуйся, души моей спасение, да не получу, что заслужил. Радуйся, души моей спасение, да не получу, что заслужил. Чем тебя я, Госпоже, порадую? Видишь, как изъязвлена душа? Странно ли, что я отвержен правдою? Коль всю жизнь неправдою дышал. Странно ли, что я отвержен правдою, коль всю жизнь неправдою дышал. Гибельные тропы поздно понял я. Кайся ж, о душе себя виня, ждет меня утроба преисподняя, если ты не вымолишь меня. Ждет меня утроба преисподняя, если ты не вымолишь меня. Бьется осужденное в груди моей. Вот я пред тобою весь стою. Радуйся, звездо, не заходи моя, просветиши сыном тьму мою. Радуйся, звездо, не заходи моя, просветиши сыном тьму мою. Будь благословенна, милосердная, даже если мне гореть в огне. Радуйся, заступница усердная, за свои молитвы обо мне. Радуйся, заступница усердная, за свои молитвы обо мне. Станем пред царицею небесною, скорби неутешные своей. Радуйся, невесто неневестная, радуйтесь, молящиеся ей.
Радуйся, невесто, не невестная. Радуйтесь, молящиеся ей. Слушайте эмиссию «Стазама живе воде». Разговор с отцем Романом Матюшином. Отче, ви сте написали jednu knjigu o Srbiji, gde ste opisali vaš boravak u Srbiji. Батюшка, вы написали одну книгу о Сербии, где вы описали свое пребывание в Сербии. И путование по манастирима, а били сте са нама и у време бомбардования, когда ми је било најтеже, и зато смо вам вема за... И путешествие по монастырям, а вы были с нами, когда нам было труднее всего, и за это мы вам весьма благодарны. Шта ви мислите сада, како је духовно стање у Србији? Да ли овако ви када дођете видите да Срби више су почели да се окрећу Христу и Цркви? Што ви думаете сейчас, в каком духовном состоянии находится Сербия? Што ви думаете, Сербия больше поворачивается к Церкви, чем раньше? Я надеюсь, что так. Я ведь мало сейчас поездил по Сербии, больше вот в монастыре, больше служба. Я сам сада мало путовал по Сербии, више сам у монастыря на службе. Но вот даже в виде приходящих людей, вот, после общения вот с людьми, видишь, что все-таки народ поворачивается к церкви, это великое утешение. Видел сам, коммуницирующий с людьми, которые овде долазе, видел сам, да се ипак люди окрећу к церкви. И потом нас не страшит это, эти временные отрезки. А онда нас не плаши тай пролазный живот, привременный живот. Знаете, о горах судят по вершинам. О планинама судимо по верховима. Да, есть вершины в Сербии. Имя верхова в Сербии. Да. И знаете, судя по всему, что вот происходит вокруг. Судячи по всему, что все около догадя. То сами силы ада уже восстали вот на Святую Церковь, на Святое Православие. Сами адские силы устали на Святую Церковь, на Святое Православие. Иоанн Златоуст сказал такие, в общем-то, страшные слова. Иоанн Златоуст сказал такие страшные речи. Самое страшное гонение. Найстрашнее гонение. На церковь. На церковь. Когда нет гонения. Е когда нема гонения. Но как бы, я не знаю, как там будет дальше. Не хочу фантазировать. Не знаю, как будет быть в будущем, нечего фантазировать. Судя по тому, как и в России, я думаю, в Сербии уничтожаются дети в чреве. Судячи по тому, как и в России, мислим, и в Сербии убивают деца в утробе. Как мир поглощает вот, всех и вся. Как свет гута све и вся. Начиная от такого возраста, от малого, кончая там стариками. Починючи от, да, от найманьих, па све то до хорошего старца. Хорошего ждать не приходится. Не можем да очекуем ничто доброго. Но я спокоен из-за вселенского православия. Али я сам спокоен из-за Васильевского православия. Я спокоен за русский народ, за русский народ. И за русский народ. И спокоен за сербский народ. И спокоен сами. Если даже народ не будет России или Сербии. Чак и ако не будет Руси или Сербии. Как территориальное образование на земле. Как определенные территории на земле. Если даже другие заселят и напишут другое название нашей страны, наших стран. Чак и ако други населе наше земле и напишу други назив, другое имя. Мы должны помнить, что Святая Русь и Святая Сербия уже спаслись. Ми треба да се сечемо, да су се Света Русия и Света Србия већ спасли. И в наше время нам дается шанс величайший. И в наше время нам се дае велика шанса. Присоединиться к этой Святой Руси и Святой Сербии, который уже на небесах. Да се и ми споимо с том Светом Русием и Светом Србием, кои су већ на небеси. Это задача каждого верующего человека. То је задатак сваког верующего человека. Не смотреть на политиков. Не гледати на политичаре. Да, а делать свое дело. Већ бавити се своим послом. Ходить пред Богом, а не пред людьми. Ходати пред Богом, а не пред людьми. Храни Бог Сербию. Бог да чува Србию. Спасибо, Господи.
prošu prošenje. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, hvala vam još jednom za ljubav, za pažnju i za vaše divne stihove koje nam uvijek krepe i greju dušu. Spasiba еще раз большое za vašu ljubav, za vaše внимание i za vaše stihi, koje ukrepljaju i sagrevaju našu dušu. Я призываю благословение Божие на слушателей вашей программы. Сейте, сейте, сейте. Призываем Божий сок на камень, на добрую землю и на худую землю. Призываем Божий благослов на слушателей ваших программ. Сейте, сейте, сейте и на землю, и на песок, и на камень, и на лоше тло. И дай Бог, чтобы чья-то душа пришла ко Христу. Дай Боже, да нечья душа дойдет до Христа. Без этого нет смысла сеяния. Jer помоги, без того, Господи. Нема смысла сеять. Спасибо, Господи. Землей плывет, а в монастыре братский хор поет. Инок канонарх положил поклон. Час затих, колокольный звон. Господи, помилуй. Господи, возвах, тенор возгласил. Канонарху хор слаженно вторил. Образа, мантии, кресты, братья поют, грустный глаз шесты. Господи, помилуй. Странники стоят, молится народ. Русь еще жива, Русь еще поет. Господи, помилуй. Схимники в крестах, бороды как снег, потупив глаза. Только слышно мне,
как со всех сторон. Господи, slušali ste emisiju Stazama žive vode, razgovor sa ocem Romanom Matjušinom. Vaši saputnici na ovom putovanju Marko Perunović i Ljiljana Popović. Dobrodošli na putovanje kroz zemlje, narode i vreme. Kroz muziku u tradiciji, savremenim izrazima i filmu. Svako pevačko i sviračko nasleđe poteklo iz naroda ima veliku snagu. To je iskustvo prenošeno generacijama koje dobijamo od svojih predaka i prenosimo potomcima. Ono neprestano teče, kao reka, kao živa voda, dobijajući samo pečat vremena u kome živi. Taj pečat je najbitniji jer on svedoči o neprestanom životu i lepoti duše naroda i daje poruku koja nas sve upućuje na jedan izvor. Ovo je putovanje stazama žive vode.